Привет всем, снова с вами ваш Божик на канале Трэш. Сегодня мы будем, так сказать, посмотрим проблему стуков в подвеске Гранты. Сейчас снимем правое колесо и левое тоже. Также хотелось бы узнать, у нас была проблема, небольшая сигналка, получается, тупила сигналка. Не открывал задние двери. При этом концевики все были сняты, да? Ну. Эта проблема, наверное, будет тоже. Она открывала задние двери, она в смысле... Открываешь двери, они закрываются, открываются, все в смысле. Все двери. Сейчас мы с помощью вот такого домкрата, который может поднять. Сколько он может поднять? 2,5. 2,5 тонны. Мы сейчас в домкрате все это дело. Это у нас гранточка. Она, кстати, была в нулевом состоянии, когда мы ее приобретали. Приобретали ее чисто из-за коммерческих целей, да? Ну, как вы видите, практически в первую неделю пользования произошла вот такая вот беда. У нас же в блоге такая штука есть, да? Ну, а? Нет. Нет? Куда крепить нету, да? А? Куда крепить нету? Есть. Четырехболтовка. Подвесочка. 8, сколько там, 86 километров же, да, по гранте? Сколько она проехала? 82 километра. 82 тысячи. Мы ее приобретали, когда у нее был пробег 70, да? Или 69? А? 69 500. Ну, практически 70 там. Не особо. Но она еще была в идеальном состоянии. В идеальном состоянии. Обычный багажник грантовода. Щетки, стеклоочистители. Ой, Щетки не твои. Дворники, которые, в принципе, не подошли, да? Сабвуфер. Колодки задние. Колодки передние, да, как я понимаю, вот это? Колодки передние. А, нет, это не колодки передние. Это же концевики же, да? Че? Я не вижу, что это. Что это за хрень вообще? У тебя были в эти, в коробочке? Трек. Шаровый. Шаровый. Сорян. Ну, я не особый эксперт, как бы, по этой системе. Все тут вот так это все выглядит. Замерзайка у тебя даже есть. Ну. За 89 рублей. Не замерзайка, если есть замерзайка. Для того, чтобы зимой могли тепло, так сказать, починить свою машину, вы можете снять вот такой вот гаражик. Он обошелся сколько? 2500 в месяц. Так что, в принципе, цена приемлемая для вашего автомобиля или просто для вашей телеги, смотря на чем вы едете, на телеге или на автомобиле. Все это мы дело поднимаем вместе с девушкой. Машина уже шла с девушкой в комплекте. Нет? Парам-пам-пам. Покрышка у нас от какой-то ноунеймовской фирмы, называется Формула, да? Пирелли. Пирелли? Пирелли, что ли? Это Пирелли? Хера себе, у тебя летний от ноунейма, что ли? Нет. Или это зима, которая была в комплекте уже? Летняя у меня. Не помню какая. Это зима в комплекте, которая была, да? У тебя же там какая-то айс. А есть формула, вот Пирелли это оказывается. Офигеть Просто себе. не написано было. О, Вот Пирелли. Ничего себе. Пирелли. Ну, такие у нас покрышки пирелевские шли, значит, в комплекте с этим авто.
Чего-то бьют колеса. Надо балансировать, фиг знает из-за чего. Вроде ровный с виду. С виду ровная. Вот ходовочка. 82 тысячи ходовочки. Ну, вот так вот стирается этот на 82 тысячи. Ну, в принципе, ее же можно болгарку подпилить, да? Кого? Этот диск. Зачем? Чтобы он еще дольше ходил, еще больше. А так он ходить не будет. Вот так он ходить будет, но сход ответил, якобы будет лучше. В конечном итоге все оказалось не в дисках, да? Все не знаю, может как колеса разбалансировались, чтобы, может, повылетали. Из-за этого разбалансировалось. Возможно, возможно. В принципе, ты авто не особо не можешь. Он уже приводишь, да, с одной стороны? Где? Немножко. Это? Да. Это да, но он и был такой. И таких стуков не было. Прям едешь такой под 80, и прям как будто прыгаешь ты. У меня так подставка на телефон вот так вот прыгала, короче. Как будто я на ямках ехал. И вот так вот 30 секунд прыгает, 30 секунд не прыгает. Не знаю, в чем дело. 82, конечно, подвеска бодро. Ну, нормально. Не сказать, что бодро, но нормально. Ну, я две шаровые поменял. Тормоза, колодки, все. Все, больше ничего не делал. Кстати, я слышал, иногда это из-за диска бывает, что прыгает якобы. Не, при торможении не прыгает. Как бы при торможении прыгнул. При торможении у нас еще нормально. Чем еще хочешь заняться? Посмотреть тот диск? Ну окей, давай посмотрим. Ты снял колесо практически за 5 минут. Я уже вот снимаю 7 минут. И поставил. Снял и поставил, да. Дальше залезаем в наш кладенец. Берем еще один домкратик. А, это особо для домкрат для лужи, да? Ну, спецдомкрат, понимаешь. Тут неохота пачкать, да? Да. А не проще, наверное. Тут папин, а этот мой, да, такой. Вот за 2000 гараж. За 2400. Тут есть электричество. Водички тут нету. Жалко, что ямы нету. А тут есть гараж с ямой? А? Гараж с ямой есть? Нет. А вообще есть такие интересные в городе гаражи с ямой? Но они, наверное, по ценнику дороже, да, выходят? 2 раза дороже. 2 раза дороже? Ну. 5 рублей за яму как бы. Если так троем скинуться, да? О, компрессометр даже есть. И он работает? Я хочу замерить у себя компрессию. Можно будет сделать это? Только надо будет сюда приехать, да? Обязательно сюда приезжать? Бля, что ж ты мне не сказал? А что ты не спрашиваешь? Че я-то не думал, что компрессометр тут есть. Я же тебе рассказывал. Я забыл. Надо, кстати, вот компрессию замерить на Chevrolet Aveo. Ты у себя замерял компрессию? Нет. Я хотел бы. Мерить. А? Сейчас буду мерить. Ух ты, это интересный процесс. Захватывающий, так сказать. Ну, сейчас вещи там снять. Смотри, чудо, как с ними там. Это... Это же дроссель, да, как я понимаю? 2 дросселя валяются. А? Или это не дроссель? Не знаю, это карбюраторы. Карбюраторы? Вау, что за чудо технологии, да?
Тут даже есть канистры. На всякий пожар. На сколько он там литров? На 20 литров. Феном, которым вы, похоже, пользовались, да, недавно? Да. Чё фенили? О, тут еще есть помещение для картошки, прикинь. Ну, я же тебе рассказывал. Я такие подробности не запоминал. И еще смотри, какая фея тут есть. Это чья? Это Владика, да? Че? Нет, с семерки сняли. Ну да, ладно. Есть вот такая подушечка. Молитва. Это, наверное, от прошлых владельцев, да, остались жидкости вот эти. Наверное, да. Это, похоже, бензин, да? Судя по всему. разная херня. Даже палка от лыжи есть. А чего? От лыжи. Что, ну в гараже должна быть обязательно палка от лыжи и лыжи сами. Лыж я не вижу. Чтобы в любой момент, если машина не от тех действий, которые произведены, ну, в гараже произошли, не завелась, что можно встать на лыжи и уехать. Так сказать, лесничий подгон. Здесь, с одной стороны, так весело и так грустно. Музыки нет, да, такой релаксирующий, как в метро. Наложен. А? Наложен. Наложен, как в видеоигр. Вешалка. Целая одна вешалка для всего просто. Кабель. Пустой кабель. Еще один кабель. Ух ты, патрубок какой. Прям патрубок под печку, под мою. У меня такой же патрубок от печки идет. Если авиаводы это увидят или услышат, не покупайте оригинальные патрубки, покупайте вот такие вазовские патрубки. От семерки, от четырки, от калины, они нормально подходят. Второе наше колесо, которое сняли мы. Тоже вроде ровное. Даже с обоих сторон. Шипы, походу, повылетали. Просроченные. Просроченные шины, смотри. Шипов мало. Даже ремонтные все повылетали. Расскажи нашим подписчикам, ну кто это будет смотреть вообще. Что Нет, такое раз, значит? два, три. Что значит просроченные шины? Просроченные шины. Ну, У них может, есть на срок камеру? годности у резины 3 года или 5. Каждый по-разному. И когда он истекает, резина дубеет, и все шипы сразу вылетают. Так что покупайте непросроченные продукты. Ну, просрочку не покупайте. Это как программа ревизора. Ну, Фу, у вас тут пыль, здесь у вас просрочка, здесь у вас шипы просроченные вылетают. шины, да. Просроченные шины. Так что обязательно смотрите, прежде чем как покупать резину. Срок годности. Срок, так сказать, изготовления. 3 года проходит, все. Резина превращается просто в дерьмо. Я пока сделал мини-обзор гаража. Вот тут земля, не знаю, откуда появилась тут земля, но она тут есть. Это, наверное, последний комок земли в этом бетонном мире. Я как понимаю, для карбюраторных семерок владельцы покупают самые дешевые свечи. Не, в принципе, дорогие, 300 рублей свечи стоят. Это за сколько? За 4 штуки? Да. Обалдеть, я одну штуку за 300 покупаю. Это бошевские. Вон какие хорошие патрубки. Вон.
вечные. И такие патрубки, кстати, вот от печки, ну не от печки. Такой, наверное, патрубок пойдет от радиатора тоже. Что я вижу? Щеточки старые. Как себе щеточки. Брус. Вытяжка, чтобы можно было покурить. Даже лампа есть. Именно покурить. Гаражи все курят. Конечно. С исключением тачки не курят. Смотрите, даже есть мини-аптечка. Обалденная аптечка. Просто обалденно, советских времен. Открываешь аптечку и что ты видишь? Корвалол, капли. Наш спирт, йод. Раствор аммиака. Фиг знает что. Бинты просрочены уже по-любому. И жгут. Переднее левое колесо. Сейчас будем тест делать. Сейчас мы заснимем переднее. Бьет или не бьет. Переднее левое колесо. Мы поставили все это дело на домкрат. Сейчас водитель сядет, заведет мотор и нажмет на газ. У нас, кстати, грант с автоматом. Если что. Вот такой не особо хитрой операции вы можете узнать, бьет ли у вас колесо или нет. Сейчас пойдут, наверное, брызги, надо отойти. Оп, сейчас я позумирую немножко. Снимаю. Блин, оно фартает. Че? Бьет его? Ну она не бьет, но она ходит вот так. Называется бьет. Да. Немножко находит. Правая, посмотри. Сейчас. Ошибка АБС горел. А потому что ты сидишь, у тебя одно колесо прокручивает. Конечно, ошибка АБС будет работать. Вот здесь не видно сейчас. Там не видно, я тебе говорю. Видно? Потому что ты сюда встал, нам бы вот эту дверь убрать. Вот сбоку, вот когда спереди, когда смотришь. Давай я выверну. Посмотри. Давай ты вывернешь. Ох, кто вышел. Откуда ты, заяц? Нет, нормально. Нормально. Немножко все равно есть. Немножко. Посмотри, дальше. Да. Походу они Разбалансированы. ремонтные шипы выпали, и они разбалансировались. Не из-за снега, значит, надо балансировать колеса. А это сильно бьет? Ну, то, можно сказать, не бьет. Теперь можно посмотреть, сколько шипов осталось. НЖ, давай смотрите, это все предстоит узнать в скором будущем. Давай, снимай. Да вроде все. Все ремонтные шипы, короче. Так, раз, два, три, 4, 5, 6. Сейчас, что, 200 шипов будем считать? Нет, берем определенный отрезок, и на этом определенном отрезке мы считаем шипы. Потом, Давай. исходя из этого отрезка, мы уже примерно знаем процентовку количества Раз, шипов два, на всю резину. 3. Так, один выпал. Статистика, мать вашу. 4, 5, 6, А он же вытаскивал. 7,
8, 9, 10, 11. Ну, короче, 4 шипа из 10, из 11 выпало. Короче, половина выпала, можно сказать. Не половина. На сколько? 30%. Ну, 35-40. Немножко, получается, резина просрочилась. Срок годности истек. Резина просрочилась по-любому. Сейчас спускаю, короче, тачку. Это я с вами оператор, вот я закурил. Знаете, в гаражах так прикольно курить, оказывается. Пошли. В гараже нельзя курить. Вот в этом, что ли? Конечно, в любом. Вон выточка. Все?